3 березня у Краматорську пройшов брифінг заступника голови регіону Олександра Клименко. Тема робота топливо енергетичного комплексу регіону в умовах АТО, коли ми з председателем Донецької обласної адміністрації по просьбі граждан із Мар'їнки, це була знаєте, одна таких найболівших питань по обстрілу міста Марінки. Тоді Марінка підверталася більше всього обстрілам, практично по міста розрушено. Потом у нас появилась Дебальцева. Так вот, приехал в Маринку, все то, что просили люди, это дайте нам, пожалуйста, тепло. Тепло мы можем только взять с одного источника, это с газовой трубы. Восстановили газовую трубу, казалось бы, вот все, тепло завтра будет. Как только начали включить, подключать тепло, значит, газораспределительная станция была разбомлена, вот. И в итоге тепло мы не подали. Поэтому, естественно, для того, чтобы делать такие мероприятия, комплексные мероприятия по восстановлению Донбасса, нужно всегда заботиться о том, насколько мы сегодня способны обеспечить установление мира. Что радует на этом этапе? То, что подписано Минское соглашение. Очень многие политики по-разному относятся к дипломатическому принятию такого рода соглашений, подписанию этого меморандума. Но очень важно всегда быть последовательным в части исполнения всего того, что было подписано главами государств. И самый главный вопрос, который был бы мотивирующим к установлению мира, это отведение тяжелой техники. Ну и теперь самое главное, что мы должны вместе с вами сделать включая как организации, самоорганизации населения, общественные организации, в том числе и журналистский корпус. Это чтобы установить горизонтальные связи. На мой взгляд, такие горизонтальные связи можно устанавливать, когда у нас будет общее понимание, как развивать нам экономическую составляющую единого горно-металлургического комплекса Донбасса, без которого развитие и энергетическая безопасность, и экономическая безопасность, и продовольственная безопасность Украины, я считаю, будут очень сильно ограничены. Я думаю, что вы все подготовили свои вопросы. Если вас будут интересовать конкретные цифры в каждом контексте, в каждом разрезе, я вам предоставлю полную информацию. Хотелось бы больше послушать ваших вопросов и в меру своей компетенции буду на них, естественно, отвечать. Раньше была проблема в том, что уголь не могут вывести из-за проблем с Донецкой железной дорогой. Сейчас у нас еще и захвачен Дебальцевский железнодорожный узел. Шахты задыхаются от того, что у них все склады завалены продукцией. На данный момент как решается этот вопрос? Будет уголь вывозиться? Будет ли его покупать государство? Как это будет происходить? У нас и уголь есть, у нас достаточно и подвижного парка, у нас есть и локомотивный состав. Единственное, почему же нет угля на электростанции? Это самый животрепещущий вопрос. Вы знаете, после боевых действий города Дебальцево у нас было две, два направления. Это ясеноватое, скотоватое, где были существенные послевоенных э -э послевоенные действия, нарушения. Сегодня на этом участке оно не подконтрольно украинской территории, вот поэтому, естественно, мы не можем там заниматься восстановлением. А вот участок, который идет от города Дебальцева до города Светлодарска, этим участком сегодня занимаемся. Удалось договориться, причем удалось договориться и с той стороной которые представляют временно оккупированную территорию. О том, что не будут проводиться боевые действия и не будет принято никаких военных наступлений во время проведения этих работ. На данном этапе восстановлено. Первые 150 вагонов прошли по дороге. Это порядка 30 километров железнодорожного полотна. Но поскольку прошло 150 километров железнодорожного полотна, а там были очень большие выбоины, естественно, пошли осадочные работы. Сейчас они продолжаются, и в ближайшее время Светлодарская электростанция Углегорская ТЭЦ, она будет работать. Вы все прекрасно понимаете, что это одна из самых мощных электростанций, которые есть у нас на Донбассе. Четыре великолепных энергоблока по 300 мегаватт могут обеспечить бесперебойное снабжение как в Донецкой области, так и выдавать для поддержания в электрической цепи необходимых маневренных мощностей. Суточное потребление примерно порядка 10 тысяч тонн. Когда была эта проблема в декабре месяце, многие журналисты, которые здесь присутствуют, 27 числа мы проводили такое выездное заседание Комитета Верховного Совета Украины по вопросам транспорта, и мы тогда на том этапе решили абсолютно все вопросы по подаче железнодорожных вагонов, по подаче порожника. То есть мы вышли даже на, те, на тот уровень, который у нас был до довоенный уровень. После военных действий это было ограничено. Сейчас это уже восстановлено. В ближайшее время мы ждем, когда наш уголь пойдет на Углегорскую ТЭС. Да, это город, это Углегорская ТЭС называется, город Светлодарск. Там еще есть одна, понимаете, особенность, что вы помните, что два года назад был пожар. Его восстановили. Потрачены, я считаю, огромные деньги для того, чтобы установить там газоснабжение через свою газовую котельную. Там порядка 60 миллионов гривен, вот, но до конца она даже не введена в эксплуатацию, и поэтому сегодня запустить намного дороже, и нет никакой целесообразности с учетом дефицита природного газа, с учетом дорогого цены, чем запустить электростанцию. Единственный выход сейчас технически это обеспечить город теплом, это подать уголь, запустить электростанцию, и тогда энергосистема, и город будет, естественно, люди будут с работой, а город будет с теплом. На территории Донецкой области подконтрольной украинской власти у нас находится, вы знаете, порядка 27 угледобывающих предприятий. Из них 15 предприятий. Это те, которые находятся в государственной собственности, и 10 – это предприятия, которые находятся в частной собственности. Два из них – это малые предприятия, такие как «Святой Варвары». Не имеют они большой перспективы. Вот, поэтому те наши государственные предприятия, которые сейчас испытывают огромный дефицит в реализации марки «Д», я хотел бы обратить внимание, что марка «Д» – это та марка угля, которая исключительно предназначена для энергетических целей. Ее нужно в первую очередь поставлять на нашу углегорскую ТЭЦ. Это Угледар, город Угледар, шахта Южно-Донбасская номер один, шахта Южно-Донбасская номер три. Это селидов уголь, красноармейский уголь, шахта Стаханова, по селидову углю шахта Россия, шахта Украина, шахта Новогродовская 1-3. В общем-то, эти шахты, которые могли бы в полной мере обеспечить стопроцентную загрузку наших тепловых электростанций. Уточните, Я вам уже сказал, один город Светлодарск. да? Рядышком находится Мироновка, но Мироновская ТЭС не работает. Ввиду того, что это собственность Донецк компании ДТЭК, а у Григорской ТЭС на 75% это государственная собственность. Очень много электростанций работают на углях А и Т, а в общем-то эти угли остались все в основном там, на территории ДНР и ЛНР. Как быть с этими электростанциями, будет ли оттуда закупаться уголь, закупается ли он может быть уже сейчас и почем? Спасибо, Алексей. У вас самый лучший вопрос, который бы нужно было бы адресовать, наверное, тем, которые должны принять решение, что делать с тем углем. Я бы немножко даже его по-другому поставил, а сколько государство вложило в добычу того угля через прямые инвестиции в виде государственных дотаций. Так вот, весь остродефицитный уголь марки А, это Ашовская группа, группа Антроцитова и тощие марки угля, он находится на неподконтрольной территории. Это территория Луганской и Донецкой области. В большей части добывается это ровенький антрацит, свердлов антрацит. Запасы там порядка 3 миллионов тонн, те, которые лежат на складах. В данный момент эти угли сжигаются на Старобешевской ТЭС. В работе сейчас мы видим по диспетчерскому пульту порядка 5 энергоблоков по 220-200 мегаватт. Пока нет политического решения, чтобы этот уголь пошел на нашу славянскую ТЭЦ. Без поставки угля марки а славянскую ТЭС запустить невозможно. Сейчас она стоит, она готова к воду не просто в эксплуатацию после ремонта. Это пришлось над этим поработать над восстановлением РУ порядка трех месяцев. Причем это было отдельное постановление кабинета мини министров, подписанное премьер-министром Украины, с тем чтобы один поврежденный Миллионный на миллион мегаватт трансформатор мы доставили как резервный из углегорской ТЭС. Можете себе представить 450 тонн, а каким способом в условиях военных действий, боевых действий его еще нужно было доставлять. В составе комиссии мы работали над этим вопросом, нашли возможность, как восстановить железнодорожные пути. И таким способом мы доставили туда трансформатор, который сейчас уже полностью весь проверен то есть и станция готова работать. Получается, что Старбешевская ТЭС» получает э, нужный уголь, а углегорка, э, простите, Славянская нет. Ведь они же принадлежат, в общем-то, входят в одну, скажем так, компанию. Да? В компании Донбасс Энерго находятся две электростанции: это Старбешевская ТЭС» в ходе Донбасс Энерго и Славянская ТЭЦ. Славянская ТЭЦ работает, должна работать двумя энергоблоками секции 7А и 7Б производственной мощностью 800 мегаватт установленной мощности. То есть они могут выдавать порядка 750 мегаватт той дефицитной недостающей электроэнергии, особенно на пиковых нагрузках. Но ее нужно загрузить углем. Вопрос этот политический. Я думаю, что если бы мы на горизонтальном уровне принимали решения, то уголь бы давным-давно уже был. Очень много спекуляций вокруг того, насколько электроэнергия сегодня способствует ведению активных боевых действий. Всегда электроэнергия, даже атомная, использовалась исключительно в мирных целях. Я думаю, и сейчас это непрофессионально, когда... Говорят о том, что электроэнергия уходит на какую-то ту территорию или ту территорию. У нас единая энергосистема Украины. И для того, чтобы поддерживать частоту этой электроэнергии, необходимо в первую очередь нагружать тепловые электростанции. Атомные электростанции, которые работают в базовом режиме, они не могут обеспечить режим... Стопроцентной реализации в пиковых нагрузках. Вы задали вопрос, сейчас извините, да, отвечу еще, какая может быть цена. Цены, по которым сегодня установили Минтоп Энерго для наших предприятий, порядка 1300 гривен, причем и эти не платятся. У нас очень большая задолженность сейчас образовалась за уже добытые и поставленные угли на электростанции. Очень кричащий этот вопрос. Он затрагивает интересы, в первую очередь, трудовых коллективов, профсоюзных организаций. Потому что за электроэнергию, согласно постановлению номер 20 2005 года и постановлению, это постановление Кабинета Министров по взаиморасчетам за потребленную электроэнергию, и постановлению НКРЕ, уже взимается предоплата. А в структуре себестоимости электроэнергии топливная составляющая, то есть уголь, на 80% состоит. А почему за уголь предоплату не ставят? Вот я в воскресенье был на шахте, я приглашал всех журналистов, вы помните, когда мы работали в администрации, 5-6 год, 2005, я с удовольствием всех приглашаю, давайте посмотрим, как этот уголь и в каких условиях добывается. И, возможно, как раз через представителей средств массовой информации. Вы достучитесь до министра топливоэнергетики, энергетики. И, наверное, это было бы одно из самых качественных совещаний провести его непосредственно на той производственной площадке, где он добывается. Уточняющий вопрос. По славянской ТЭС планировался запуск второго корпуса, седьмого энергоблока на март. Какая сейчас ситуация? С этим? Анна, мы его собирались запускать 12 февраля, а перед этим собирались еще в январе месяце. Но одна причина – это активные боевые действия и отсутствие угля. Мы абсолютно отработали с угледобывающими предприятиями, которые находятся на территории неподконтрольной Украины. Причем это шахты, это не копанки. Там, где работают шахтеры. С обогатительными фабриками. Но сейчас этот вопрос находится к сожалению, не в наших мерах компетенции Донецкой облгосадминистрации. Соответствующие письма мы направили премьер-министру Украины, президенту Украины. И обозначили работу Славянской ТЭС как единственному городообразующему предприятию на территории Славянского района, самого мощного предприятия, которое до сих пор ведет непрерывное теплоснабжение, энергоснабжения и поддерживает сеть. Станция уникальна тем, что там находится еще то АРУ, которое мы восстановили, там же находятся линии через транзит электроэнергии, через которые проходят, и мы питаем, по сути, Мариуполь, вот, юг Донецкой области. Нужно учитывать еще и технический этот фактор. Я думаю, что в ближайшее время будет принято решение на уровне Минтопэнерго. Мы будем совместно с трудовыми коллективами, профсоюзными организациями, чтобы подход был государственный в дальнейшей судьбе работы славянской ТЭС. Я бы хотел озвучить, наверное, это было бы интересно, уже сделан второй отчет, первый отчет был в конце декабря месяца, второй отчет это в феврале месяца был, вот. по поводу ущерба, нанесенного Донбассу. То есть, по предварительным данным, это было порядка 1 миллиарда 80 миллионов долларов. Сейчас это уже по второму уровню пришли к 1 миллиарду 315 миллионов долларов, поскольку проводились военные действия и э, ущерба, естественно, больше нанесено. Да? 50 процентов из это по их оценкам Мирового банка, да, это международная институция, 50% из них приходится на э, восстановление инфраструктуры. Планировали на Юзовской э, площадке добывать сланцевый газ, рассказывали, что здесь зарыта сверх Газпрома. А, нет ли в планах э, или же в какой-то среднесрочной или дальносрочной перспективе попробовать все-таки докопаться, посмотреть, а есть этот газ или нет, может и топить? Алексей, замечательный вопрос. Единственное, что я вам не говорил о том, что газ дорого топит на электростанциях. Мы его там не топим. Я только говорил, что для тепла это не электростанция. Да? Это для поддержания. Там мы газ немножко использовали. А раньше использовали тоже природный газ для подсветки. То есть это как высокоррекционное топливо или мазут или газ. Да? Вот. Естественно, было бы замечательно, если бы мы пришли к модели добывать на промышленном уровне тот попутный газ, который находится у нас, к сожалению, в таком очень связанном состоянии. То есть технологии по добыче этого газа, их практически экономические технологии, которая была бы абсолютно экономически оправдана, их нет. Я в 2005-2006 году эту тему озвучивал в составе делегации Минтопэнерго, наших ведущих специалистов в городе Женева, это в Организации Объединенных Наций. И мы обращались тогда к ведущим специалистам, которые добывают газ в Америке, например, да, чтобы они нам предоставили возможность этих технологий. Этих технологий у них тоже не оказалось. Мы изучали опыт Амана Тулеева в России, как они тоже пытались добывать этот газ. Но экономически это было нецелесообразно. Вы знаете, что у нас многие поля, есть такой э, камышан занимался, это бывшая компания индустриальный союз Донбасс, они, наверное, сейчас работают. Вот. Но, к сожалению, сколько они пробурили скважин, но на промышленную добычу газа они не вышли. Но есть альтернатива это наш уголь это тоже же самое углеводородное сырье, которое находится только в твердом состоянии. Есть возобновляемые источники энергии к которым я отношу в том числе и нашу растительность, наши лесополосы. Причем, если мы поставим себе за задачу сделать Донецкий край более э, комфортным для жизни через большое количество насыщения кислородом, натуральным кислородом, то вот этот поглощенный... Углекислый газ он может служить прекрасным топливом, как это используется в ведущих странах, в Дании, Голландии, Швеции и так далее, да, Германия. То есть они уже все перешли, в общем-то, ушли от использования высокосернистых углей или вообще серосодержащих углей, то есть уголь, вообще как такового угля, перешли на пилеты. То есть это то, что из древесины. Также используется, например, солома много разных технологий. Я думаю, нужно переходить на другие альтернативные источники возобновляемой энергии, включая солнечную, ветровую, вот. ну и особенно найти должное применение нашему углю. На этом этапе нельзя закрывать шахты. Альтернативы пока в промышленных масштабах нашему углю нет. Почему? Потому что Донецкая область, это всегда создавался и строились города по принципу единого горно-металлургического комплекса а уже к нему потом дальше были присоединены и машиностроительные мощности, которые обслуживали практически весь Советский Союз и страны Совета экономической безопасности. Вопрос о несоответствии цены на местный уголь, цене импортного угля. Не планируется в ближайшее время какое-то выравнивание ситуации в этом вопросе? По моей информации, у них требований намного больше, чем просто выравнивать цены на уголь. Во-первых, они абсолютно уверены в том, что нужно сохранить государственную дотацию разницу между себестоимостью угля. Нужно обязательно использовать все возможные механизмы государственного регулирования, еще раз говорю, регулирования по ценообразованию угля, через Национальную комиссию НКРЕ, которая устанавливает эти тарифы, граничные тарифы, как на производство электроэнергии, из-за этого, как и полезный отпуск электроэнергии. И на этой основе уже формируется и стоимость этого угля. Как по мне, то уголь стоит абсолютно должен дороже. Почему? Потому что те тарифы, которые у нас на полезный отпуск электроэнергии, они позволяют увеличивать стоимость угля процентов на 50. Это первое. Второе. Нельзя забывать о том, что в шахту нужно вкладывать деньги в капитальное развитие. Обязательно. Без капитального развития производственная добыча угля будет ограничена теми возможностями, которые у нас есть. Поэтому если даже вы сегодня дадите высокую цену на уголь, а у вас нет нет подготовки лав, то есть мы сработали старые лавы, нет оборудования, мы не подготовили. То есть капитальное развитие обязательно должно иметь в своей основе запас хотя бы там на полгода. Так сразу закрывать нельзя. Теперь шахтеры. Это та тема, которая сегодня обвинила, наверное, всю Украину. Почему? Потому что я вам скажу, что тут больше не донецкие шахтеры вышли с протестов и высказывать недоверие министру угольной промышленности, топливоэнергетики, вернее, так называется, топливоэнергетики. А больше инициативу проявляли представители Волынской области, Львовской области. Вы, наверное, журналисты помните, когда еще в конце прошлого года перекрывались дороги, помните это движение, да? Это же не у нас, не на Донецкой области перекрывалось, а именно перекрывалось на территории Западной Украины. То есть вот этот весь шахтерский протестный бунт, он пошел с Западной Украины. Почему? Потому что Новоград, э, Волынскую шахту вот, решили остановить, вот, потому что там 300 миллионов нужно денег для того, чтобы э, закончить первый пусковой комплекс. Потом принято было решение о том, что ликвидировать некоторые шахты. И с этим не согласны были коллективы, в том числе по Львову, углю там 7 шахт находится, работает, 4 из них успешно работают. Но у них, правда, 4 работают, или 5 шахт, работают, как у нас, одна. То есть это разные объемы, разные масштабы. Поэтому требования шахтерских коллективов, я считаю, что нужно просто взвешенно подходить. И для того, чтобы разрешить этот конфликт трудовых коллективов, ну что за этим стоит. Ну, огромная, я считаю, ситуация связана с социальной будущей нестабильностью. В 1996 году мы уже это проходили с шахтерами. Сейчас нужно сесть профессионально с руководителями предприятий, с представителями профсоюзных организаций, Министерству топлива и энергетики, приехать на место, в трудовые коллективы, там, где находится производственная площадка, и здесь решить эти вопросы, они решат вопросы в киевских пагорбах, что министерство, которое там находится и которое там не добывается ни тонны угля, ну, наверное, мы как специалисты подскажем, как эту ситуацию правильно сделать и экономически обоснованно, и с тем, чтобы мы сохранили и рабочие места, сохранили шахту и дали возможность перспективы энергетической безопасности Украины, где мы не будем перспективы использовать не одной тысячи кубов газа импортного, за который нужно платить в условиях нашего дефицита и платежного баланса валютой.